Вчора мене зупинили на вулиці Котинській, попався інспектор Семенюк, який вчора порушив дуже багато законів правил. Він вів нас проти нас правопорушні дії, розмовляв некультурно, наглий дуже. От зараз написав скаргу і несу її здавати. Подамо скаргу. Не зрозумів скарбу подати треба? А. Доброго дня. Ми тут хочемо скарбу подати. Куди це? Сюда чергову частину. Добрый день. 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 Подати скаргу на інспектора Семенюка. А Два экземпляра, будь ласка. На одному да. Василий, что Василю, що смеєте? Э, давай, давай. А дай мне книжечку, что туда, що я трени. Добрый день. Добрый день. Добрый а Доброго дня. Давайте доступно. Почта там. Там вчера еще да. мал быть зарегистрированный дзвенок наш? У скоких? У 20 или сколько? Нет, у меня 1.30. Да, вчера еще далее. Да, не передавал старый. Да, инспектор очень невидимый. Так, скарга, так. Звебіння да. скарга. На стільки років перша скарга? Більшість все нормально. Підходять, називають причину, документи показують це. Так, там незаконні дії чи, чи... Да, незаконні дії. — Добрий день. Це чергова частина гаї трубу, чергової. Будьте добрі, когось питання. У нас було 2 числа ДТП, бо будеш кожного. І до вас доставимо в реанімацію, там, два чоловіка. Можете сказати стан? Фамілія Загарюк Драуш Георгієвич. Це чергова на гаї труби. У нас було число ДТП, там на московській лінквері. До вас завезли двох пострадавший постів Рустантин. Загарюк Руслан Драгович. ну вони живі всі, так? Так, э, Женочка э, в тяжковом стане. А человек? Что да? Да, все до побачення. Так, ну ось Андрій подав скаргу. ну і будемо чекати відповіді. Андрій, перша твоя скарга, так? Ну так, да, жалко, ну не взяли номера наших телефонів, нічого, просто ми їх не вказували. Ну, будемо чекати лист, по крайній моє. Подивимося. Що вони цікавого напишуть. ну самое основное что первый крок круг так ребята ну я как автор данного канала хочу прокомментировать что было дальше приблизительно через 15 минут э, нам перезвонил дежурный э, попросил скинуть ссылку на канал в ютубе на именно на это видео потому что у них э, ну кое-что не сходилось то есть получается что они позвонили инспектору Семенюку э, Оказалось, что он вчера даже не выезжал, никакой рейд, то есть он был вообще дома. Ну, на первом видео, в первой части, как бы, кто-то может слышать, что инспектор представляется по фамилии Семенюк, кто-то может, ну, сказать, что там нечетко, понятно. Мы вдвоем, как бы, слышали, что это был Семенюк. Оказалось, что это инспектор Сыманович, вот. Ну, скажем так, нам придется поехать завтра снова подать... В уже правильное заявление, плюс будем, во-первых, жалобу, во-вторых, мы уже будем подавать заявления, копии которых собираемся отправить, значит, вот, в администрацию президента Украины, значит, в департамент ГАИ МВС Украины и в прокуратуру Черновицкой области. Значит, теперь мы, получается, после того, как отнесем вот заяву и жалобу, которые сейчас, ну, уже с новой фамилией, мы будем ждать ответа вот, э, на эту жалобу и на заявление. Ну и конечно в итоге выложим все на YouTube. Будет новое видео, часть третья. Обязательно доведем это дело до конца и как бы оповестим, расскажем вам на данном канале, э, что было дальше, как решилась вообще эта проблема, как решилось все по данному делу. Спасибо за внимание.